Отдельно необходимо рассмотреть вопрос взаимовлияния между ногайским генофондом и генофондом крымских татар. Он действительно очень интересен. Мы знаем, что крымские татары состоят из 3 основных этнографических групп. Точнее, их этнографы делят на эти этнографические группы. Это, собственно, южнобережные, горные и степные. Так вот, степной компонент и степной этнографические группы, и в целом степной компонент, генетический компонент у всех крымских татар, он, в принципе, сложился практически под влиянием тех же процессов, что и генофонд у нагаев. То есть эти процессы, за счет которых складывался генофонд нагаев и степной компонент генофонда у крымских татар, он одинаков. То есть это говорит о том, что, собственно, источник вот этого степного компонента крымских татар и нагаев, он один. Он один, и, собственно, если посмотреть на широкогеномные исследования, то, в принципе, мы тоже можем сделать такой же вывод, что действительно по широкому геному генофонд крымских татар, он очень схож на генофонд нагаев. И, собственно, исследование, которое проводила Анастасия Агаджаян, она, собственно, приходит к этому выводу и предполагает о том, что эта ситуация, вот такая схожесть степного компонента крымских татар и нагаев, она связана с конкретным историческим событием в 15 веке, когда хан Меглигерей в 1475 году он переселяет достаточно большое количество ногайских семей на Крымский полуостров. Связано ли это с одним событием, или же это постоянный какой-то постепенный поток на Крымский полуостров со стороны нагаев, это, я думаю, следует уже разбираться историкам.